Итак, почему скрипит зеркало? Вот верхняя часть, вот нижняя. Все это скрепляется вот этим вот болтом. На болту стоит пружинка и шайба. Вот это должно вращаться. Но так как металл по металлу плохо притираются или хорошо, оно вот здесь вот металл по металлу прыгает. По-хорошему здесь должен стоять подшипник радиально упорный. Но так как его нету, под действием пружины, железо по железу, при вращении возникает вот этот вот трик-трик-трик-трик-трик-трик-трик. Решил пока поставить шайбу пластиковую. Не знаю, поможет она или нет. Ну, как-то вот так вот будет. Может, по пластику будет ездить. Но это не точно. Вот так.